Как ты вообще наткнулся на Скрипа? Почему тебе захотелось с ним поработать? Я увидел клип его на рэп.ру. И не досмотрев до конца, набрал Колю и сказал: найдите его. Это супер, пацан. Тебе был очевиден его потенциал сразу? Меня разорвало просто. Не то, что потенциал брать, меня просто разорвало. Такие биты я слышал, такую подачу я примерно себе представлял, но это было другое просто.